Приветствую всех, дорогие друзья, на моем канале. Этим небольшим роликом я начинаю новую рубрику под названием «Рассказы у камина». Наше поколение должно хорошо помнить такой советский фильм «Расписание на послезавтра», где прекрасная Маргарита Терехова играет роль учительницы русского языка и литературы в школе для одаренных с физико-математическим уклоном. Она там читает стихотворение Леонида Латынина, и в конце четверостишие Есенина. Как-то просматривая этот фильм, я поискал это стихотворение. Оказалось, что она его читает там не полностью. 2 четверостишья почему-то не включили. Может быть, по усмотрению цензуры. Вот. Давайте вспомним этот маленький эпизод. Здравствуйте, садитесь. Меня зовут Антонина Сергеевна. С сегодняшнего дня я буду преподавать у вас русскую литературу. Сад ты мой, больной и белый, свет ты мой на склоне дня, жест по-детски неумелый, вспоминай меня. Двор и выход в переулок, вечер долгий без огня. Лес не прибран, голый гулок, вспоминай меня. Все неправедные речи, речка полынья, место нашей главной встречи, вспоминай меня. Что за сила мчит нас лихо, в разные стороны гоня, еле слышно, еле тихо, вспоминай меня. Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, или ты приснилась мне, словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Вот в минуты вдохновения у меня родились свои стихи. Я хочу прочитать полностью стихотворение Леонида Латынина и обращение к Сергею Есенину. Сад ты мой, больной и белый, свет ты мой на склоне дня, жест по-детски неумелый, вспоминай меня. Двор и выход в переулок, вечер долгий без огня, лес не прибран, гол и голок, вспоминай меня. Все неправедные речи, речка полынья, место нашей главной встречи, вспоминай меня. Ах, какая там удача среди бела дня, вечер, снег, чужая дача, вспоминай меня. Позабудешь, Бог с тобою, все у нас равно, опускаюсь с головою, резвое вино. Что за сила мчит нас лихо, в разные стороны гоня, еле слышно, еле тихо, вспоминай меня. Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, или ты приснилась мне, или я весенней гулкой ранее проскакал на розовом коне. Эпиграф. Завидной долей Бог нас наградил по праву любить и быть любимыми, а для любви довольно взгляда. Разглядеть его, увы, не каждому дано. Мне более нечего искать среди пустых брегов желаний, своих, родных, чужих, любых. Все грани стерты до блеска, и камни гладки, как галька, и пресны до тошноты.
Продал всех розовых коней, иных предал, самых близких позабыл. Остался б хоть один. И все обыденно так просто. Вчера я сдох, сегодня сам гоним. Ах, как слаб и страшен человек. Но ведь Бога это не заботит. Ты любишь, веришь много лет, а Он возьмет и все испортит. Пройдет извечно русская хандра, жизнь моя и впрямь приснилась мне. Очнусь, пойму, пришла пора раскакать мне на розовом коне. А если остановишься хоть на мгновение, большая стрелка в ожидании не замрет. Судьба сыграет на опережение и не оглянутся назад идущие вперед. Книгу можно заказать по интернету по ссылке, которую вы сейчас видите на сайте reader.ru. Ссылки также будут размещены под этим видео. Всем удачи, до следующих встреч.